Всем хай, вы на канале Вика Смайл и сегодня я буду снимать мои покупочки с Алиэкспресс и вот это такая большая посылочка, но не немножечко тяжеловатая но очень красивая, мне очень нравится и здесь как лавочка 3D и здесь такое украшение на гребочке и есть кто-то маркер Бокас. давайте начнем я хотела очень для своего скетчблока или дневника личного купить такие наклейки Барни, которые сейчас в Барне. Продаются такие наклейки космос, складывают разные космонавты, монстры. Я хотела очень. Но это надо купить Барни, чтобы выиграть. А на Алиэкспрессе были... Типа 50 гривен 50 гривен 50. И я решила это купить и хочу вам показать. Очень интересные монстрики мне понравились. Вот такие. Это барни. Их складат. Какие-то кен, кенгуру. Немного поменялось, но это ничего. Но я очень довольна покупка потому что я их очень долго искала. Настя наступный вот это идет, идет. Эм, потом это как для гигиены девушек. Это идет мой новый вер на Алиэкспрессе, смотрите. Я очень красивая, красивая, красивая. Если вы хотите, я снимала очень интересные, смешные видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, я буду снимать. И я купила на Эсти. Купила себе помаду. Сейчас, сейчас я покажу. Коробка вообще... Смотрите. Ну, вообще отклеилась такого. Уже в разных вот этих. Я купила себе помаду. Яблочную. Ну, понятно. На простроченные надо выкинуть, но с блестками просила, чтобы и надо выкинуть. пошла Потом я на речь купила э э новую помаду на Алиэкспресс. Эос, американская, потому что у меня, как вы видели уже на видео, ожидание реальность помады было вот это. Конечно, еще вот этот, я еще такой. Он был... Я серьезно заказала э, вот эту помаду. И я ее очень долго искала. Это последний вкус. Он мне очень нравится. Молочки ну, вид. Целые, целые. Я сейчас попробую, потому что у меня губы потрескали. Mm. Очень красиво. Может, губы? И пахнет очень вкусно. И, конечно, ее можно облизывать. Эта помада, она очень приятный вкус. Поэтому. Потом идет у меня такой шампунь Джонсус Бэйби. Он очень мне для головы такой вот, вот такой голова, когда у меня как сейчас, вы видите, как она жирная, такая сыпучая. Мне этот, этот, шампунь помогает. Короче, спасает. Короче, мои волосы, они стоят не цепучие, очень красивые, очень пухкие, очень красиво пахнут. Сейчас еще переконаю, переконаю. Что у нас? Бутки полетела. Это уже, короче, даже хороший запах, мои понюхайте. я видео приберусь. я не хотела на вас вылет. пока, мариботик. короче. потом идет все с фирмы Оглер. это такой Кирен, Камбер, Охиро, Охиро и вот это Охиро конечно, в шоке. Ну, конечно, это для головы. Я умыли. И он воняет. Ой, Ирко, понюхайте. Может, еще видео на вас. Почему я вся в мыле? Короче, так и будет. Вот. А где я это заказывала. Фу, салфетку не взяла. Ну ладно, у меня паузы нет. Так, и что у нас? Такой самый. Фу, огирок. Он... Серьезно, там куски огирка. О, прям кусок огирка. Но ну, я, конечно, перекунаюсь на своих огирке. Может, это так или что? Тут пишет маска. За да Да, за огирка, маска. попробую носик. Носик, носик, носик. Смотрите. Маска. Это маска. Я посмотрю. Здесь пишет э, маска на белой клине. Сон... Короче, подтримать. Один час. Ну, конечно, я не могу У один, один, один час. так смертает, у нас лайна и смертает. О, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Хим попал.